поехали от войны. Думали лето как-то перебыть. Мы ну, понадели, что осенью все это закончится и можно будет вернуться домой. Но не получилось с работой зимой, особенно в Греции, трудно. более Я... мы были на острове Кос а -а -а. знакомых. знакомы. Да, Но много четыре человека помощь финансовой Греции не оказывает. И просто ну, не вытягивают продукты, ни на лекарства, ни на что. Мы решили уехать домой. в Гонченко узнавала про документы, какие все сказали. Главное, что есть подтверждение, что вы украинцы вас пропустят. Но получилось, оказывается, нас не пропустили, садили. Нам пришлось здесь остаться, привезли то. Мы за последние деньги на такси сюда приехали, нас границы не могла никакая машина забрать. Добирайтесь сами, с чемоданами, как хотите. Ну и поехали в посольство, сделали документы, о которых нам по телефону ничего не сказали. И сейчас, это благодаря вам, единственный, кто откликнулся, написали, звонили в Красный и в посольство, везде. Нет, не положено. Зачем да, да, ну, да, помочь да, да. У нас не по дороге воровали. Да, Еще, да, корабли, чемодан, крали да, сумку украли. с продуктами. Продукты, с сумка. Как раз в том чемодане зимние вещи были. У Лиры здесь исполнилось 11. Мяч. Здесь да. Ребенок да, разный. Что... Мальчику 14. Куда, и, и не нет, сразу. украинцы в Севастополе дальний конец, подальше, а оранжевые, а сирийские, сатирные, ну, в общем, они в Сирии нет. Ну, у них здесь больше, передали, честно говоря. А? У вас, а? может, Нет, с ними mm -hmm. не было на перестрелки по ночам здесь практически каждый день. Это очень много пугает. Вот женщина, которая нас провожала в тоже планирует уехать, потому что страшновато здесь в